Зовут меня Людмила, из Лосунской области. Самый первый день же и покинули нашу домику. Сейчас в нашей хате живут оккупанты. Меня зовут Ирина, я из Лисичанской, Луганской области, переселена. Война для всех 24 февраля, я предприниматель, поехала в Харьков, и Харьков уже бомбили. Меня зовут Наталья. Старі за Донецької області. З 2014 року ми приїхали. І вот в початку в Миколаївській області були, а тепер в Києві. Мене звати Оксана, я внутрішньопереміщена особа. Приїхала в Київ Сумської області саме в той час, коли наше місто було окуповане. Рупа у нас беженцы, поселенцы, и там вот информация всякая. Ну, мы поселенцы все общаемся, понимаете, как одна семья сейчас. Все с разных городов. Подружка с Бахмута, другая с Северодонецка, кто-то. Ну мы все вместе вот через интернет. Все странно шла, позвонила и мы вот зарегистрировались. За два месяца, як час пребування в Києві, я звернулася. З певним з певною симптоматикою в лікарню з'ясувалося, що ще онко захворювання. Он Дорога привела мене в церкву Фагор. Тут я зустріла людей, які ревно моляться за моє стілення. І пастор Володимир Семенович і Антон. Спілкуюся з віруючими людьми. Вони направляють мене на той шлях, що з вірою в Бога я можу пройти це випробування. Дуже хороші, всі доброжелательні, хороша служба, хорошо дуже, дуже так на душі, знаєте, так дуже хороше. Нормальная атмосфера, доброжелательная. Очень хорошо поют, необыкновенно поют. Ну, я вообще-то Библию читала. Мне было интересно, как тут интерпретируют, как подают. Когда-то, очень давно, я слабо помню свою бабушку, но она у меня была баптисткой. Взагали, нема даже тех слив, найти. их чтобы выразить всю благодарность, чтобы мы без них, без вас, без них вот без таких организаций выживали бы, это просто неважно. Большое спасибо им. Если бы не они, мы, наверное, бы не выжили. Сейчас у меня слезы будут. Знаете, очень тяжело выживать, вы понимаете, очень тяжело. И только благодаря вот волонтерам, спонсорам мы выжили. Ну, кто это организует, всем огромное спасибо от людей. Потому что я, в общем-то, как бы заработала себе пенсию, а есть же люди, которые еще трудоспособного возраста. Ну, даже и для пенсионеров, у которого есть пенсия, и учитывая да? аренда, и коммуналка, то какая-то помощь однозначно вознесся, да? Спасибо большое. Тому дякую за гуманітарну допомогу, яку ви нам надаєте, за таку підтримку вагому в цей час. Дякую за молитовні служіння і, взагалі, дякую Господу Богу, що він тримає нас на цій землі і допомагає нам.